Так, всем привет. Значит, приступил я к отделке камина. Вот. Такие вот потолки нам уже сделали. Вот так вот я его подштукатурил. Ну, то есть вот такие формы ему задал. То есть, вот. Поштукатурил, вот сейчас высыхает. То есть так это выглядит, вот так вот. Вот. В дальнейшем пришла облицовка у нас. В дальнейшем будем использовать вот такую штучку. Порожная керамика, то есть она вот выглядит. Наверняка уже все видели такое. Ну, то есть использовать буду на нижней полке его. Вот, и на верхней. Вот такой облицовочный нам материал пришел, то есть интеркамовский, коллекция «Старая крепость». Вот, то есть будем облицовывать такой штукенцией. Вот. Штукатурка потом покрасится. Вот, ну, цвет не знаю какой пока. В общем, вот на сегодняшний день все это выглядит вот так. Подсохнет, буду шпаклевать, шкурить, красить.